Во время войны без диктатуры невозможно. И жесткая рука действительно нужна в виде военного правительства, военных законов, законов военного времени. Но если иметь в виду то, что Зеленский посетил книжный арсенал с супругой, выставку, которая регулярно проходит в Киеве, и рука его потянулась к убийству тирана. Он там заинтересовался единственной книгой «Убийство тирана». Но книга, которая рассказывает о том, как страны, государства борются с тиранией какие подвиги совершают, и примеры различных стран, как это происходило в США, как это происходило в СССР, как это происходило в других странах, где общество противостояло тирану. И я думаю, что не случайно у Зеленского потянулась рука к этой книге, потому что интуитивно он понимает, что он не военная уже администрация, которая действует законами военного времени, которые понятны всем, а он как раз сейчас превратился в тирана, который тиранит свое население и делит общество на составляющие. Одни наживаются сказочно богатея на этой войне имеют брони, никогда не пойдут в окопы и воевать. Более того, они призывают, чтобы другие шли воевать. Такая образовалась псевдоэлита, которая хочет убить часть своего населения или защититься другими телами. И, а другая часть населения, которая страдает от этого всего и понимает о том, что они находятся в беззаконном обществе. Очень тонкая грань между, когда Законы военного времени действуют, то, что сейчас очевидно происходит в Украине, и тирании отдельного человека. Я думаю, что Зеленский из главнокомандующих людей, которые должны действовать по законам военного времени, фактически превратился в капризного тирана. Даже вот это посещение книжного арсенала, период бомбежек, военного напряжения, мы видим, что Зеленский на расслабоне. Ну что там, переговоры где-то в Стамбуле 2 числа, можно сделать очень яркое заявление на этом фоне, можно осудить тех, кто плохо ведет переговоры, но при этом не делать никаких уступок ради того, чтобы сохранить собственную власть. И, конечно же, Зеленского сейчас очень беспокоит то, что он бессознательно чувствует. Он тиран, и общество, особенно украинское, будет сопротивляться, особенно по окончании войны.